Рассказ номер 70. Башкирская метель. Акшакова. Три охотника садятся на электричку в сторону 24-го километра, в сторону Абдулина. Солнечное морозное утро, четкий заячий след. Один по следу, двое боков по сторонам. На снегу отпечатываются следы охотничьих лыж. Сергей Кузьма, я и Михаил Постный торопим, делаем маленькие загоны по зайцам. К обеду погода начала меняться. Ветерок. Захмурело. Я и Кузьма стоим поодаль друг от друга. Ждем выгон на нас зайца. Третий делает загон. Пусто. Торопим дальше. Начал кричать ветер. Началась подъемка. Все, хватит, пора домой. Наш третий пропал из виду. Начали кричать. Не отзывается. Ветер завывает. Повалил снег. Метель усилилась. Не метель, а шквал снега и ветра. Глаза забивает, видимость ноль. Вплотную подошли к посадке, которая идет к станции. Если б не она, мы бы с Кузьмой потерялись в бескрайних просторах башкирских полей. Станция. Нашего третьего нет. На душе скребут кошки. Бросили, оставили. Что будем говорить его семье? Скоты бросили напарника. Электричка, Аксакова. Стучим в дверь нашего третьего. Выходит наш Кузьма с чашкой чая, улыбается. Что же ты делаешь, скотина? Мы тебя там ищем, метель. Могли друг другу потерять. Да, с таким друганом в разведку не ходят. Правильно мне мать говорила. Друзья познаются в беде. К вечеру урга и метели утихли. На улице солнечная морозная погода. В поле проглядываются три заметенных снегом охотничьих